В начале ноября 1941 года на окраине станицы Александровска располагались части 1179-го полка 347-й стрелковой дивизии. Из добровольцев этой дивизии были сформированы группы истребителей танков. Небольшие отряды, состоявшие в основном из молодежи и комсомольцев, проходили усиленную подготовку, учились борьбе с техникой противника, тренировались в стрельбе из всех видов оружия, метании гранат. Командир у них был Саша Панфилов. Назывались эти группы железными отрядами. 19 ноября 1941 года между Аксаем и Александровской вспыхнул бой, который оказался незаслуженно забыт. В этом бою, неукрепленную, стоявшую из неглубоких окопчиков-одиночек линию обороны 1179-го полка, атаковала ударная группа немецкой танковой дивизии, включавшая в себя более 40 танков и бронемашин, а также несколько батальонов пехоты. Здесь впервые показали свой героизм, свою отвагу ростовские панфиловцы, и совершили они свой жертвенный подвиг немного раньше московских панфиловцев. В первые минуты боя они подбили и выбили из строя 6 вражеских танков. Затем бутылками с зажигательной смесью и связкой гранат они уничтожили несколько бронемашин. Многие погибли под гусеницами танков. Из того боя под Аксаем многие не вернулись. На следующий день бои продолжались на окраине станицы Александровской. Фашисты пустили впереди танков пехоту, мотоциклы с пулеметами. За ними двигались броневики, на которых крепились пушки и пулеметы. Дальше шли огромные танки, а за ними катились грузовики с пушками. Что могли сделать наши ребята? Отбивались до последнего патрона, бросались под колеса танков и броневиков с бутылками зажигательной смеси и связками гранат. Бились с немцами в рукопашной, саперными лопатами, штыками и ножами. Обороняли каждый дом, но врагов было больше. Утро 20 ноября 1941 года. Тусклое осеннее солнце, еле заметное за завесой густого серо-черного дыма. Это догорали дома на окраине Александровки. Много наших солдат лежало между домами, на пепелищах, да по огородам. Наши местные, как могли, прикапывали их. Не глубоко, земля-то уже мерзлая была. Закапывали и снимали с них одежду, обувь. Время было такое. Враг подходил к Ростову. Наступали дни первой оккупации города. Экспедиции поискового объединения «Милсфронт» под руководством Андрея Юрьевича Кудрякова до сих пор находят останки солдат в Александровке.